Вкусного всем! Суп датский любим не только принцами и принцессами, а и всеми датчанами. Это слегка сладкий, слегка кисленький молочный кремовый суп с клубничкой, иногда с черникой и с печеньками. Это излюбленный холодный суп в жаркое время года. По сути, это блюдо номер один среди холодных супов в Дании и готовится очень быстро. Основа супа пахта мы будем делать на основе молока, Точнее, создадим так называемую питьевую пахту. В пол-литра молока с минимальной жирностью добавим 2 столовые ложки лимонного сока. Важно, молоко должно быть комнатной температуры. Потом остудите до холодной. Баттермилк, так называют такую пахту в Германии и Дании. Это ускоренный способ воссоздания пахты. В оригинале пахта, так называемая традиционная, побочный продукт при производстве масла и сливок. Перемешали, видите, молоко уже начало отслаиваться. Появились крупинки, но мало, необходимо 15 минут. Отставим. По прошествии 15 минут молоко отслоится в такие вот крупинки и станет нежно-легко-легко кисленьким и кремовым. Подготовим вторую составляющую. Два яичных желтка. Именно желтка белок не нужен. Они придадут дополнительную кремовость. Добавим столовую ложку ванильного сахара и столовую ложку обычного сахара. И взобьем желтки в такой себе гоголь-моголь. Вообще суп делают из непосредственно стручков ванили. Тогда и аромат, и вкус выражений. Но ваниль дорогая пряность и не часто встречается в виде стручков, поэтому ванильный сахар. Если есть ваниль, необходимо выскобить стручок и смешать содержимое стручка с сахаром. Смешали в пасту, и по чуть-чуть добавляем йогурт, доливая небольшими дозами. Вообще в идеале это йогурт без сахара и добавок с минимальной жирностью. Можно заменить на простоквашу, но не кислую. Смешали и выливаем массу в подготовленную питьевую пахту. Если у вас настоящая пахта, необходимо будет еще добавить столовую ложку лимонного сока. А так как у нас уже лимонный сок участвовал в создании напитка, мы не добавляем. Теперь это необходимо охладить. А для топинга использую чаще всего печеньки, сухие и хрустящие, желательно не песочного теста. И клубнику. Нарежьте ее на кусочки. Клубнику иногда заменяют на чернику, а печенье на мюсли. Но в основном это клубника и печеньки. В охлажденный суп закладываем топпинг и подаете. Это реально быстро. Если у вас уже готова пахта, то время на приготовление минут 5. Это популярный суп, очень нежный и кремовый самый популярный в жару в Копенгагене и во всей Дании. Что интересно, подмечено, его цена изменяется с температурой. Чем жарче, тем дороже. А вы можете его легко приготовить дома. Приятного аппетита или вельбекомме! И спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!